Ребят, если у вас Веста и у вас вот такая проблема, решение очень простое. Берем мусорные пакеты, прочные, открываем крышку, открывается очень легко. Прикладываем ручку к мусорному пакету. Теперь ставим на место ручку и защелкиваем. Получилась вот такая некрасивая, вообще некрасиво. Берем канцелярский ножик и обрезаем лишнее. Все, лишнюю пленку обрезали, и все. И ручка не скрипит вообще никак. Пользуйтесь.